Запись пошла. Всем привет, друзья! Добро пожаловать на мой лайв-канал. Сегодня видео у нас будет про природу, про шашлыки и про мангал. Вот можешь наш новый мангал снять. Это мы его купили, еще не обкатали на мегамаркете. Заодно надо его прокалить и заодно покажу способ. Вдруг вы хотите пожарить шашлыки, у вас есть для этого, да, есть уголь, есть мангал, но, например, вы забыли средство для розжига. Или вы не хотите средство для розжига использовать, потому что оно химическое, да, и потом все это будет в мясе. Нашел в интернете такой способ, как без розжига разжигать, и потом мясо получится, ну и угли будет натурально, без химозы. В общем, насыпаем древесный уголь. Так, он какой-то кочергу еще надо, вот, кочерга. Например, вы пьете пиво, вам неохота, да, за этим постоянно за костром следить, за углем. То я сейчас покажу способ. В общем, нам понадобится обычное масло подсолнечное, я в интернете увидел. Можете купить, у нас вот старое осталось, пойдет. Спички либо зажигалка и салфетки обычные. Подходи ближе, давай снимай, чтобы ближе подходить, надо заглядывать. Вот, я и обычные салфетки, вот. В общем, суть такова, делаем конвертики, что покажу. Небольшие, там, их можно побольше, поменьше. Вот так можно, я вот так делаю, снимаю, короче, вот так даже можно. Вовнутрь вот так брать. Вот так. По-разному. Еще сделаем. Интересно. Да. Вот такие можно, вот. Ну-ка наведем. Да, вот так. Вот такие вот. Ну, давай сюда вставим вот так. Закроем. Вот видите, я не рассчитал, но до угля больше был, мангал большой, поэтому надо было. Ну, суть не меняет. Такое, ну, как получается вот конвертики делать. Тут Кулечки. Кулечки, да, не столь важно. Кулечки, как для семечек. Да, так можно. Для чего кулечки, что потом мы залили туда масло. Не сильно кулечки получается, ну как получается. Давай я сверну. Ну ладно. Так вот для семечек сворачиваем. Я тебя научу вечером. Да, не столь у меня получается кулечки сделать. О, вот это уже получше. Ладно, что там сложно, что получилось. Нормально. Давайте еще сделаем. Так, давайте вот так ставим. Ну хватит, короче. Все, заливаем масло. Так. Да, чуть-чуть. Там сильно много не надо. Как она как свечка получается. Я такой способ видел в интернете, проверили мы вот так на природе, ну работает. Масло натуральное, и не надо возле него там стоять. Можете бутылочку купить. Все. Так. Сейчас поджигаем спичками. Да, спички забыл. Сейчас, одну минуту. Там на столике в кухне. Так, ну что, и поджигаем. Зажигалка, спички. Ой, не опасно тут рядом стоять? Нет.
Давай я подальше. Что боишься? Снимай Да давай. боюсь. Ну что там, снимай давай. Снимаю. И вот еще поджигаем. Снимаю. Все. И она потихоньку будет гореть. И за счет масла она будет вот это все обогревать. И можно потом уходить и Ой. пить пиво там. Ой, не знаю. я уже подальше хочу. Через какое-то время приходите, и она потом уже нормально. Чисто потом вот так кочергой поводить. Если было бы поприкрывать побольше. Ну. Вот так. Так, давай пройдемся, потом пока не снимай, вверх, снимай. Вверх. Снимаю. Нет, ты боишься. Вот, самое правильно снимай. Ветер. Ну, сейчас она потихоньку, видите, оно сразу не гаснет пламя. Она потихоньку горит, и она вот с собой вот это вот уголь поджигает, короче, эффект свечки. Тут еще она была ближе. Все это дело утрамбовать вот так вот. Какой интересный огонь оранжевый. Вот. Красивый. Вот, видите, потихоньку разгорается. Вот так, короче, чем больше кучек вы сделаете, тем оно быстрее все. Ну, надо было еще, конечно, это угля больше добавить. Я тут угля мало добавил, не рассчитал. Короче, на эту вот жаровню, да, вот это вот все идет на 2 мешка, вот одного мало. Получается мешок 2,5 килограмм, 5 килограмм надо, короче, знаешь, что здесь. Так, ну теперь давай прервемся, а потом я покажу, что с ней получилось. Так, прошло какое-то время, видите, вот продолжает гореть. Единственный минус, видите, тут у меня мало угля. Тут суть такова, что нужно прям до верха от мангал забивать углем, делать прям конвертики, утапливать их прям глубоко в уголь. И чтобы, более был лучше жар. То есть утопить, потом туда в конвертики масло налить, и все, тогда будет лучше разгораться. Я видите, вот угля мало, поэтому не так разгорается. И все, а дальше потом ушли, пришли, половину уже, видите, прогорело, потом дальше раз, чисто разжигаете. И все, и она пошла дальше. Там не нужно стоять, да, оно более натурально получается. И без розжига, да, розжиг и химии, и все. А потом кочергой перебросал. О, кочергой там, где огонь был, раскидал их, и все. Еще этим помахал, пахалом этим. И все. И не надо, говорю, стоять, заморачиваться. Прикольный способ, говорю, в интернете видели. Прям, говорю, вот, конвертики с обычной вот бумагой, да, это салфетки. И обычное растительное масло. Любое, оливковое. Сам дешево можете в магазине купить. Старое есть, старое пойдет. Вот мы старый я при вас, видите, вот добавил. И все. Как свечка. Вот разгорается, и все. Можно, говорю, конвертики сделал, чтобы не стоять. Раз поджег и ушел. И там сидишь, пиво пьешь, там, да, с друзьями общаешься. А он сам костер, сам спасер разгорает. Потом через какое-то время пришел, через 15 раз уже он часть прогорела. Я говорю, потом кочергу растащил, помахал. Ну и все. Вот такой вот способ, пользуйтесь, рабочий. Я говорю, потом в мясе не будет лишних этих хрени, да, потому что вот это химия, это вот дорожига. И в угли его там, не некуда добавлять. Вот на масле нормально. Шашлык получится более натуральный. Сейчас заодно и мангал наш, видите, только на колесиках прокалим, потому что еще на нем ни разу не готовили. А его тут краска, это вот она лучше здесь, да, кусками не отслаивалась. Первый раз рекомендует производитель вот его, чтобы, на горячую, чтобы краска лучше здесь. Еще шампура еще нового, потом покажу, сейчас их надо тоже прокалить. Вот тут еще такая подставка сбоку, тут под рюмки, не знаю, под мясо. Может потом еще попозже мясо будем жарить, покажу. Пока это такая у нас первая обкатка.